Ну а сейчас вы, наверное, заметили, что один коллектив у нас остался без наград. Награждается замечательный, фееричный коллектив из города Артем «Солнечный ветер». Становится обладателем гран-при нашего конкурса. Солнечный ветер, вы очаровали сегодня многих. Мы думаем, что вы берете вдохновение в ветре, в его силе, в его энергии. Конечно, это было феерично, это было заслуженно. Еще раз, гран-при – это танцевальный коллектив «Солнечный ветер».